Может, пьют вино? Вот так сидят. Или просто рук не разнимут двое. В каждом доме друг есть окно такое. Крик, разлук и встреч. Ты окно в ночи. Может, сотня свеч, может, три свечи. Нет и нет уму моему покоя. И в моем дому завелось такое. Нет свеч от ламп, темнота зажглась от бессонных глаз. Помолись, дружок, за бессонный дом, за окном, с огнем. Песни из цикла о Москве, а Марина Ивановна Цветаева с легкостью писала о своем, о своей кончине. Настанет день печальный, говорят, от царствуют, от плачут, от горят, остужены чужими пятаками, мои глаза остывшие, как пламя. Благобратия прекрасный пояс, а издали завижу ли я вас, потянутся растерянно крестясь, паломничество по дорожке черной, к моей руке, которой не отдерну. В моей руке, которой больше нет, на ваши поцелуи, о, живые, я ничего не расскажу впервые. Меня окутало за головы до пят, благобразия, прекрасный план. Оставленной Москвы. Поеду я и попридете вы, и ни один дорогою отстанет, и первый ком о крышку гроба грянет. О, наконец-то будет разрешен себе любимый одинокий сон. Себе любить.